Так, задам питання, тому що це дуже зручно. Скажіть, будь ласка, ми зараз обговорюємо питання, питання щодо, щодо громадське обговорення. У нас відбувається законопроектів по вкладникам та позичальникам. Ви представляєте інтереси, координуєте інтереси в Рівному. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ті ініціативи, які зараз обговорюються тут у залі? А, так, звичайно, Рівний підтримує. Ініціативи, які обтворюються в залі, я представляю інтереси влюбних позичанків, у нас технічні? Ми Ми будуть технічні в будь-якому случае... випадку... трошечки, трошечки задвоєння, мабуть, технічні. Да. Скажіть, будь ласка, підтримуєте чи ні? Так, звичайно, ми підтримуємо абсолютно все, що Альо? Да, да, ми чуємо, вам чуємо чуєте, тому що дуже деяка накладка технічні, мабуть, якісь неполадочки. Рівне, я Юлія Кондратюк, представляю інтереси валютних позичальників. Абсолютно підтримуємо всі ініціативи, які обходяться. <говорит> Давайте выключаемся. На самом деле, в течение, я думаю, завтра-послезавтра, все, что мы сегодня обговариваем, все предложения, которые будут в студии, будут выставлены, будет голосование из года всех регионов, и окончательно вот, за эти 3-5 дней мы выработаем единое общее решение, то, что выберут и за что проголосуют люди, в общем, по всей Если есть еще предложения от экспертов, тех, кто... Я короткий комментарий, который может вам помочь. И, пользуясь случаем, присутствует здесь депутатов. Я думаю, он может э, депутатский запрос. Сделать. Так вот, величие власти. Если он делает запрос по э, Минфин, по конкурсном валюте, которую получали коммерческие банки или юридические лица муниципалитеты наших <laughs> э, областных центров. <целей. смех> так вот, EBIAD и Мировой банк давали валютные кредиты. Вы понимаете, что коммерческий э, бизнес-план составлялся по выпуску продукции, которая составляла на момент заключения нет там 100 гривен каждая штука при, э, при таком-то количестве выпуске и реализации этой продукции получался э, выручка и можно было погашать валютный кредиты. Точно так же делалось и по муниципальным кредитам, которые там водопровод и так далее. И тогда я критиковал Мировой банк и Дельги, что они все абсолютно отстранились от рисков, что это коммерческий кредит и далее, и все делали под гарантией Министерства финансов. Таким образом, в 2014 году они попали точно под такую ситуацию. У них у муниципалитетов нет денег, чтобы, э, времени, чтобы купить валюту и этот кредит. И точно так же у коммерческих структур, которые получали валютный кредит, нет этих денег, чтобы его получить. Ну, таким образом, эти валютные кредиты Мировому банку и Европейскому банку погашаются за счет бюджета. За счет нас вами, Потому что они не подтянут. Поэтому вступает в силу э -э, гарантия кабинета. А вот они и, и весть. И там они молчат и никому не рассказывают, потому что это необходимо поддерживать ну, отличные отношения с инструкторами, которые не допускают дохода и требуют все. От начала Вот вам и У нас сейчас будет на связку. Какие еще, если есть предложения, у кого, кроме законодательной... Давайте надамо слово не просто Люба, а Любов Мовчанова, це експерт в всеукраїнського фінансового руху Майдан, фінансовий Майдан. Будь ласка, розкажіть, які механізми є вирішення валютних початків? Конкретне предложення, за яке зможуть голосувати люди. Давайте я спочатку відповідь.